Всем привет! С вами ваша Злата ЛПС. И это Клеопатра Тимберлайк. Тимбер я ее Оскар. Златый меня ну очень любит. Я главный персонаж, я, я бы вам хотела бы показать. Не обращайте внимания на эту вот персонализацию. Ну, фигня. В общем-то, мы сейчас будем создавать Майлитл Пони. Клеопатра, молчи. Детка-геймер берется за свою работу. Э -э Всегда мне молчать. Хоть кто-нибудь, хоть что-то можно будет сказать. <связь> Тихо, иначе выключу шантажист. А что-то не так? Угу, угу. С головой у тебя все. Так, ну все равно я же чел по жизни. Ну хотя, кто знает, чел я или не чел. Куще, кому какая разница, кто я? Ну, я не Бэтмен, я не наркоман. Ну, я понял. Я даже вам сейчас, сейчас мне вот такую вот улыбку. Кто на начал? <с communicate> Не спрашивайте. Пинки Пай учила. Ой, улыбка счастья. Улыбка счастья. Хотя я просто наркоман. Но из-за этого она мне нравится. Потусим. Ты знаешь в этом топ. Врубай злата. Ну, ты сказала и сделала. День отой позже, но тикает, ты попозже, нет терпения, понимания, недостаточно внимания за то, все равно, потому что я жвачка мальчик

А злачи ответил Ришка. О, Злата знает толк в Мике. Ну, вообще, ребята, прощай. Не. Ну, вообще, я хотела создавать персонажа. Ну, не важно, мне так нравятся песни Миёчки. Ну, Мика. Ми, короче. Миатрис. Мне так нравится. Я, я, очень люблю. Я очень люблю. Очень люблю. Вот, мы сейчас будем под песню, ну, я делаю только мне тише, будем создавать персонажа на мою похожую. Не работает, не надо. О, все. Извиняюсь, нас прервали.